Важно встретиться сегодня с прессой а, и поделиться своими вот такими впечатлениями от того, что происходит. Но ну, я немножко, может быть, жестче буду, чем Павел, а, потому что нам пришлось... А, ну, я участвовала в создании этого комитета, 96-97-97 создания, но с 96-го года мы лоббировали. А, если вы помните, может быть, некоторые знают, что вообще-то... На заре э, только создания нашего государства такой комитет был, и он также был ликвидирован. И потом вот нам пришлось в администрации э, Леонида Ткочева проводить не одно совещание, где мы доказывали и показывали необходимость органа, который бы не просто защищал предпринимателей. Очень часто звучит тезис, а зачем предпринимателей защищать? Предпринимателям надо дать возможность развиваться. Нужны инфраструктурные э, направления, нужны обучающие технологии, нужны консультационные технологии. И самое страшное, вот в этот э, постоянно переходящий период, э, когда власти наши меняются, в том числе и на местных уровнях. Предпринимательские структуры как никогда получают колоссальные удары, выпускается масса подзаконных актов. И одна из основных функций этого комитета как раз регуляторная политика, которая активно внедрялось. Были, может быть, и сбои, мы не можем сказать, что действительно комитет отрабатывал на все сто процентов, менялись руководители, разные были периоды в жизни комитета. Не это главное. Главное, что был один из э, органов, во-первых, куда могли предпринимательские структуры прийти, где можно, через которые можно было отменить подзаконные акты между э, министерствами выпускаемые и на местных, на местных э, уровня власти.